между лагами и между перемычками 45 на 45 в среднем получается. У нас от этой распред коробки идет сюда, Так. на розетку, и идет на люстру. Так. Распред коробки. Потом И на другую распред коробку переходит. Так. И оттуда у нас идет на две этих ветки, два хлыста. А вы что, не расшивали его, да? Ну, мы сейчас пока все закрепим, потом Его разошьем. надо вот сразу это было расшивать и ставить, потом эти серпянить и замазывать. Ну, мы это так сделаем. Вообще предлагают, знаете, какую раскладку сюда поставить? Что будет стоять? Предлагают По размеру. вот сюда поставить шкаф-купе, ну типа Да. шкаф-купе. Вон там у нас будет телевизор, около окна вон там висеть. Диван вот здесь угловой. Ну это подписчики предлагают, это Ну, не Сергей, заказчик. мне в первую очередь... Ну нет, ты прикинь Да. сам. Я говорю, я не говорю, тебе надо делать. Хватает. Артем, что скажешь? Работать Все нормально. Ребята, всем привет! Сегодня пятница у нас. Взял я, короче, этот гофру под провод. Сейчас заеду, еще проводы возьму, куплю пацанам, чтобы они закладную туда поставили под электрику. И сегодня приезжает у нас с Леруа Мерлен линолеум, обои и что-то еще там у нас приезжает. Линолеум, обои. И люстра еще тоже приезжает с Леруа Мерлен. Поэтому мы сейчас вместе поедем, увидим. Все это я вам покажу, сниму. Все на месте, все разберемся, что к чему, куда. Вот единственное, куда ложить линолеум, я не знаю, потому что пока временный вот этот сверток. Блять, там так не развернешься. Ну не знаю, сейчас будем думать на месте. Поехали. Вот еще прикупил еще провода. Полторашку взял, 6 метров, и 4 квадрата, короче, я взял, 22 метра и 3, 25 метров в общем. Весь провод ГОСТовский. Ну что, ребят, короче, приехал, сейчас привезли линолеум, доставка приехала с Леруа Мерлен, уже отзвонили, они уже ждут, поэтому сейчас мчимся туда, ребята, туда. А что, вы куда? Вы сами поднимать будете? Нет, приезжаем. Ну, сюда заехали. Куда? Куда? Я вам звоню. Стоим, ждем здесь. Дашь сзади куда? Я туда по кругу поднесу. А, поднесешь? Да. Ну, поднеси, они сейчас заберут. Алло, Серег, спустите, заберите линолеум и обои. Да вот здесь, да, я здесь, спускайтесь. Сейчас они берут. Да. Там они остановились, я говорю, сюда, да, он говорит, я сам поднесу, да, сюда. Он подносит. Сейчас там еще он что-то принесет клей. Люстра. Это что такое, люстра, да? Да, клей. Люстра и клей, да. Все, что там, расписаться надо? Да, и все. А ручки есть? Есть. Все, спасибо. Всего доброго. До свидания. Все, да? Да. Да. Куда? Что тут? Все нормально? Да. Все по плану? Все, не дошиваем. Сейчас, если не все, то сначала это крупное сделаем, потом пробросим проводку, оставшуюся зашьем по проводам.
А коронку-то привез их? Коронку не привез. Коронка нужна. Ну, протащите пока так. Ну я, да, да, это, а сделаю. потом Сейчас, уже под нее сделать. сейчас наметь, где нужно, в каких местах. А вы туда поставили закладной, да? Какой складной? Под телевизор. Нет. А Думаю, я что не за знаю. брусок? Где? Это маленькие брусочки такие вот. К ним крепятся. Перепады А. же, вон, видишь, как сверху сделали, так и здесь. Продолжение небольшие нарезы. Да. Сверху мы просто цельный По 10 бросили. сантиметров. И на них уже Да, идешь. направляющие, чтобы эти Подвесы прикрепить. Да. Прикрепить, они потому что по длине не хватает. Они не доставали. Что я говорю, если там мы вплотную делаем, то сверху 14 сантиметров перепад. Стена туда заваливается. Неровно сделано. И здесь тоже получается, если здесь мы от А пола, вы что, не расшивали его, да? ну, мы сейчас пока все закрепим, потом Его разошьем. надо сразу это было расшивать и ставить, потом эти серпяники и замазывать. Ну, мы это так сделаем. Сейчас, чтобы просто общую площадь нормально сделать, все. А потом все одним разом сделаем, разошьем и мне установим. кажется, Даже видишь, сверху немножко пришлось немножко это. Но это еще не закреплено, сейчас мы его отстреляем. Мне кажется, так сложнее, блядь. Обычно сначала расшивают, а потом его ставят. Но здесь неудобно, Серег, здесь места мало и раскладывать, перекладывать. Там всё эти долго под угол, под тут. И сейчас мы зашьем, это не проблема. В этом нет такой проблемы. Сейчас надо основной использовать, потому что, видишь, опять привезли вот это все с места на место перетаскивать приходится постоянно. Очень удобно. Еще и инструмент лежит. Бля, венчик у вас мощный. В смысле? Мощный. Мощный. Не заебывайтесь ему мешать. Да, нет, нормально. Но он уже все. Видишь, уже вот стерся. Сточился? Стерся, да, стерся уже. Ну, маленький слишком. Такой, Вот этот, в принципе, нет. Да. Да, Не, блин, ну ну большой сразу объем, нормально прям. ну, большой объем согласен. 3 минуты и все размешано уже. Мы только вот начали, размешали, сейчас как раз и сделаем. Мешок один. Да. И вот эта стенка, и все. Надо будет сейчас это, будет какой-то объем штукатурный. Миксер привезем сюда. В смысле, зачем миксер? Ну, когда штукатурить стены, потому что заебешься дрелью это. Не, ну штукатурить, да. Ну, здесь, ладно, лепешки там его немного, а так, когда вот Смотри, много объема, просто получается, на эту выебешься. стенку у нас уйдет мешок, вот остается 2. Но я думаю, нам хватит на стену. Хватит? Да. Ну, в смысле, клея гипсового. Ага. Вот. Так, по сути, двигается работа. Сегодня зашиваем. Тут какие-то места оставим, если электропроводку не успеем сделать. А завтра уже оставшиеся добьем, все у нас уже все будет зашито. Расшиваем все швы, серпянку, прогоняем вот эти волны шов. Соседи нормально не кипишуют? Нет, все нормально. Ну, не видно, Все что ровно зайдет, идет. если. Работа идет спокойно. Артема не обижаете здесь? Артем. По сути. Говорит, я раньше, говорит, говорящий был, говорит, хрен остановишь, а сейчас, говорит, слово с меня не вытянешь. А чё так? Ты Может, неохота рассказать. Напугал. Нет, просто Как не разговаривать? нет желания разговаривать. Ну, человек язык, что уже разговаривает. Что у тебя нет желания со мной разговаривать или Нет, вообще? вообще. Иди нахуй отсюда. Нет желания с тобой Нет, разговаривать. вообще неохота разговаривать просто. Сейчас как он за дверь ушел. Да ну нет. Нет, ну сразу разговорчивость. Все, мы это... Ладно, короче, провод 22 там и 3 метра. ГОСТовский, 4-квадратный. Вот. Даже 4 квадрата мы вообще везде, что ли, кидаем? Нет, на люстру мы кидаем такой. А у тебя ты привез тоже? Полторашка там. Там тоже есть. 6 метров полторашки, как раз отсюда сюда довести, Мгм. там за глаза хватит. Мгм. А остальное у нас тогда 4-квадратные провода. Мгм. Если кусок там что-то еще там, скажете, там где-то у меня может даже Ну, есть. прям по центру делать? Проводку? Да. Ну, в смысле, люстру. По центру комнаты Люстру делать? по центру, да. Ну вот, исходя из Сместиться короба, направо, вот эту, чуть-чуть, вот да. начиная измерять от короба до этой Да, стены, здесь. чтобы так. Ну, вправо, ты мне Сместиться, наметь, да. где розетки, чтобы я сейчас сразу, сразу. туда заводил эти провода. Блин, ты мне спрашиваешь такие вот, прям вот это. Ну, ты с заказчиком уже разговаривал. всё. Ну, он прям так тоже образно сказал. Ну Чтоб как, потом вот здесь для вот, отсебячины никакой не было у меня. вот здесь вот розетки поставить. Вот так. Ну, 2. так. Да? Здесь у нас туда, здесь обогреватель, нормально.
Здесь вот если так вот телевизор. Вот так вот сделать вот сюда. Так, еще две розетки получается, да? Еще две розетки, да. Так, дальше. И сюда две розетки. Вот здесь вот, допустим, здесь вот холодильник, здесь какой-нибудь стол обеденный, типа того, да? Так. Они здесь. Я не знаю, потому что вы, по-моему, померили раскладку, я без понятия. Какой шкаф? Вообще предлагают, знаете, какую раскладку сюда поставить? Что будет стоять? Предлагают По размеру. вот сюда поставить шкаф-купе, ну типа Да. шкаф-купе. Вон там у нас будет телевизор, около окна вон там висеть. Диван вот здесь угловой. Но это подписчики предлагают, это Ну, не Сергей, заказчик. мне в первую очередь... Ну нет, ты прикинь Да. сам. Я говорю, я не говорю, тебе надо делать. А вот здесь вот, если угловой диван, здесь у нас холодильник. Да? Вот есть такой. Вот так угловой диван, там телевизор, здесь шкаф. Ну это ладно. Но у нас другой план. Вот вчера мы вот обговорили. У нас как задумали, так и будем делать. Ничего, сюда тогда ставь еще две розетки. И все. Две розетки забудем, да? Да. Распред коробка у нас вот там вот, правильно? Распред Где коробка вход? там, да. И... Ну вот прям рядом, кстати, с дыркой там распред коробка. Поставить поверх. Ну, понятно. И все, и у нас. И распред коробка у нас вот. И распред коробка там, да. На Две потолке распред. делать ее под натяжную. У нас от этой распред коробки идет сюда, Так, на розетку, и идет на люстру. так. Это распред коробки. Потом И на другую бросается распред коробку переходит. Так. И оттуда у нас идет на две этих ветки, два холста. Мгм. Один на телевизор, Один на конвектор. один на конвектор. Ну, конвектор там и компьютер, все Мгм. в одном. Как-то так, вроде бы. Ну, как изначально Так, у планировали, нас так и что будем делать. получается по проводам 6 метров 1,5 квадрата, потом сколько? 22 и 3, Четвертый. 4 квадрата, 4 да. квадрата. А 2,5 ты не стал брать? Не стал брать, да. А как мне всю четверку гнать получается? Четверка, да. И сюда гнать четверку? Розеточку. Ну да. Сюда четверку и туда четверку. Только у нас еще раз получается. Ну вообще, по идее, можно было просто централку в четверку кинуть и до конвектора четверку кинуть на всякий случай. А остальное просто завести 2,5 квадрата. Да гони везде там. Вот, Там не было ничего такого, что ли? Не, ну почему 2,5 квадрата не было? Что было, конечно. Вот это четверки. Да нормально, что они, блядь, сюда и туда. Я так посмотрел, он не такой толстый. Че, разгоните его, блин, под розетки вставить. Да? Че, пойдет он? Ну, чуть потоньше будет под 2,5. Ну, в общем, один кусок я использую вот тут, туда вот. А вот этот мы просто разгоняем Да, по вот это потолку и полтора, туда да? спускаем. Это полторашка, да. А это на люстру. Мгм. Люстра вот в коробке. Закладываем его в этот в гофр. Да. Ну, конечно, в гофру А нормально. клипсы ты не брал, да? Клипсы не брал. Вот вчера было видео, я подписчикам, которые Писали говорили о том, комменты, что да? большие прогалы, что ДСП провалится будет да, у нас, проваливаться. У меня здесь получается проем 44 на 45. Получается, бруски там идут. То есть шаг идет между лагами и между перемычками 45 на 45 в среднем получается. Вот так Кто-то вот. там писал 30 на 50, но у меня вот 45 на 45. Я Да это думаю, нормально, нормально. Я не думаю, ничего. что нужно еще там больше, Ничего меньше. страшного. Что-то среднее я примерно взял. Артем все мерил, да? Все нормально, ничего не скрипит. Да. Я не знаю, как Такой, это. Серёг, сам раз, прыгни. раз и ушел. Ну нахуй. Все выдержит. Все Не могу проверяем. прыгнуть, блядь, у Нет, соседа. просто некоторые потом. там писали, я много комментариев именно по поводу того, что полы будут скрипеть, полы Не, мы по ползти. плану- Да ничего не скрипит. Во-первых, старый пол, он стоит старый. мертвым, блядь. Он нигде, мы его прошли, он нигде не скрипел, старый Да. пол. И мы к старому врезались. Может и будет, конечно, скрипеть, это все понятно, что это не вечно, но, блядь, это будет очень не скоро, правильно? Да ничего не будет здесь скрипеть. Хотя такие дома не стоят 100 лет, и еще 100 лет простоят. Нет, здесь ничего скрипит, тут изначально ничего не скрипит. А если начинает скрипеть, то она сразу начинает скрипеть, я считаю. Да, Да, так. не 100 лет не простоит. Если Ну-ка, бы она была- ну-ка, походи по полу. Чего, где, я не знаю.
И по поводу того, что Шкаф не поставили. почему утеплитель не заложили, почему там еще что-то Стенки не сделали. заложили утеплитель, потому что заказчик не это, Да. ограниченный бюджет. Поэтому так и бы утеплили. Заказчик нам не сказал. Если бы вы были с другим материалом, мы бы и заложили, нам это не вопрос. А то получается обратно, как будто мы крохоборы. Вот Да. в чем дело. Мы зажали. Мы ничего не крохоборим. Если нам привозят материал, мы его используем. Ладно, все понятно. Да. Это, короче, ну все, на сегодня хватит у вас работы. Да, да? мы Сегодня сегодня вечером, мы основную часть вечером ты мне зашиваем. список напишешь, все, что нужно Да, там да, докупить. да. Да. Все, есть, работа. Тут это единственное, что, видать, наверное, где-то один лист останется целый гипсокартона. Но опять же, мы примерно же рассчитывали с тобой. Короче, приехал в Стройландию, Стройгид, что-то все магазины суббота, сегодня все закрыто. Стройландия должна быть открыта, сейчас посмотрим. Нехитрыми манипуляциями, так чуть-чуть. Короче, что я взял, пацаны? Мешки для мусора, подрозетники. Вот взял розетки, распред коробки, ведро взял сразу саморезов, потому что они спрашивают, все, изолента, клипсы для гофры, переключатель, ну обычно простенькие, так, как и розетки. Вот. У нас получается 2 таких розетки и 1 накладная. Вот такую я взял. Накладную. Так что вот так вот. И все взяли, что нам нужно. Вот я назад убрал. Вот уголок у нас. Все есть. Сейчас едем туда, на хату, и смотрим, что у нас там происходит. То есть вроде все им так купил. И розетки, не розетки. Все вроде у них должно сейчас хватать. Сейчас, короче, едем с вами туда. И на месте посмотрим, на каком этапе они сейчас там находятся. Погнали. Первым делом самолеты. Ну, от девушки потом. Потому что мы пилоты. Небо наш родимый дом. Первым делом. Самолеты. Ну, а девушки потом. Алик. Алик. Что там, смотрите, все нормально? Нормально-то? Ну, да. Все так. Вот мы оставили, Тест видишь, остался. сейчас Сейчас последний. остались кусочки. Старайтесь потому прям что- поровнее, чтобы прям минимум потом шпаклевки. А? Минимум шпаклевки. В смысле, А не толщину меньше делать смеешь. Между чем? Вот эти перепады, которые приклеиваете, вот эти стыки, понял? Так, короче? там меньше миллиметра. Прям... Там... Не, я вообще просто потом ебаться шпаклевать будет. Не, это понятно. Ну, Это- да. Поэтому... Надо какие-то там не И, вставать сразу. и расшить не забудьте потом, Ну да. чтобы... Ну вот сейчас мы доделаем. Мы Поставим. Еще когда всё делать? это делаем. Все это Ну сошиваем. тут не надо закладной пока, тут еще пока с телевизором это еще пока ничего не известно. Ну, понятно. А это будет Ну, потом. мы сейчас все, распред коробки делаем, все это устанавливаем, зашиваем за сегодня. Вот. И с обогревателем тоже еще пока. Ну, еще, видишь, просто одно Вопрос. это, ведро просто развалилось, которое старое. Ну, старое чуть-чуть. Ну, Сейчас вот тут это вот. зашьем. Струвань заехал, все Правильно? закрыто. Ну, всё, субботу же. Так, все, материал есть у вас? Материал есть, Все хватает? клея хватает. Ну, Артем, что скажешь? всё. Работать надо. Все нормально. Кто прострелил ее? Да черт его знает. Просто начали делать. А что это заморозили? Не израсходовали? Это Да, осталось остатки, вот мы сейчас домазывали, прям мы прям чуть-чуть намазали и все. Ну, что там? Старайтесь.
Ну, Серег, ну что там? Ну, старай привыкать то, что Понятно. надо сколько намесил, столько выработал. Да это понятно. Чтобы Ну не это остатки, оставалось ну лишнего. я что буду вот из-за... Потому что, во-первых, Не знаю. ведро, во-вторых, куда выкидывать, морозить, вот это думать, Я понимаешь? это согласен. А потом 2 килограмма и не хватит, да? Да ну, может Нет, быть. Мы просто мелочь именно добивали. Сейчас Здесь осталось так, что у нас полмешка, а у нас осталось, считаю, 300, один переклеить, все, и вот сверху кусочек, все. Да. Нам все хватает. Уголки вам взял, видишь, 20-й специально, чтобы легче было работать. Они меньше, чем те, которые приводил я первый раз. Мгм. Понял? Такие потоньше они для гипсокартона. Видишь, вот это толстый, а это поменьше он. Ну, чуть-чуть, но разница все равно есть. Да сделаю. Не, им проще, легче. Уголок отмазать делать. Что тут еще скажется? Ну, по сути, сделал. Дотянули, поставили, завели Сосед кабель. буду на что? М? Сосед буду на что? Ну, наверное. Сегодня что, суббота уже? Суббота. Да. Че такое уставшая? Ты что никогда не вот, улыбаешься, да, нормально? Так вот еще решил, что там с этим, с откосом. На откос что будет за окно? Что ли? Штукатурка. Нет, пластик. Пластик. А, Ну сейчас доделать Смотри, гипсокартон. Мы вывели под этот Пока будете шпаклевать, я как раз на следующей неделе, окончик наверное, приедет, да? потолочник и окончик, короче, чтобы они Так. сразу потолок он померит Мгм. и окно, чтобы у нас поставил он откос. Да. На А, следующей Серега, неделе ты коронку привез? Откос поставил. Вырезать. Да, коронка. А что ты не написал мне коронку? Да, ты же мне, я вчера Да тебе пиши говорил. всегда все, пиши, все сразу. пиши, да, что нужно вам. Там, инструмент, материал, дрель, там, сверло, бур, все пиши. Потому что ты туда-сюда мотаешься, потом, Вылетел из головы. потом раз, да. Ну завтра Конечно. завезешь, Завтра, все равно да. завтра будешь приедешь еще. Да. Гофры По осталось. проводам, что у нас осталось? Мы все заложили, считай. Провода еще остались какие-то там немножко. Да это, ну понятно. Смотри, короче, это там 2 внутренних розетки. Одна внешняя. То есть, да, двойных, 2 двойных. Где И одна внешняя, да. поставили. Сюда, Ну, вот сюда. и один одиночный переключатель на свет. Чтобы был. Ну это я знаю, я помню. Это не проблема. По гипсокартону, что у нас остается с гипсокартоном? У нас еще там, Там ничего не остается, считай, сейчас все выкладываем. ну да, Сейчас за это добиваем и забиваем. Почти уже все, да? почти все сейчас. Ну, практически зашли. Зачем швы? Поверхность подготовить. Если где-то осталось какой-то помощник. Начнем шпаклевать. Да? Одним махом. Ну понятно, что. Ну что, вот так вот у нас дело близится. Работа идет. К концу работы идет, да. Ну, не то, что Когда мы дошьем За до половину конца. переварили уже. Да. Половину сделали. Когда до конца добьем? Мы? Ну, по стенам уже в понедельник уже будет готова система, да? Ну да. Ну да. Откосик тоже делается, да? Ну сейчас я как раз вот и зашел, мы сейчас делаем. Вкрывать Сейчас это будем. поставим все. Ну считай, привез, сейчас электрику сначала всю доделаю. Ну то есть вот эти распред коробки. Зашиваем то, что остается. Устанавливаем оставшийся гипсокартон. Был вам венчик А такой завтра будем уже привезти. все расшивать. И где нужно саморезы использовать, да используем саморезы. Ну, чтобы укрепить все это. Надо был венчик получше вам, Да побольше. ладно, господи. А то будут Чё писать. помешать? Хотя не будут писать, Ладно, они когда уже будут. Ага. Я буду когда говорить, Ага. они уже тот момент уже обсудят. Да, ну а Почему что, мячик ну, такой чё, маленький, у да? нас- Они чё, говорят, ты три что, говорит, мешка? воскресенье, Три мешка опух и- что ли, воскресенье, блядь. Какой же, говорит, воскресенье? У нас пятница сегодня. блядь. Ну, у нас получается, мы видео снимаем раньше. Ну, да, потом- потому что я же говорил то, что разговор велся. все, что наснимали, мы сейчас это все выкладываем, то есть периодически. Потому что вот на данный момент у нас уже почти комната готова. А сегодня в ролике мы только ее обшивать начнем. Ну, а сегодня у нас какое получается число? 8. Сегодня 8, да? 8, 8. да. Ну вот, сегодня 8. Да. Так что вы еще обсуждаете, а может Мы сделать. закончили и съехали отсюда. А мы, да, закончили. Получили деньги и А съехали. то я кто-то из подписчиков тоже написал, а что как на том старом объекте, вот, который мы делали вам? Мы уже давно все сделали, уже съехали оттуда. Уж как минимум. Да. Сергей съездил в Иваново, Да. приехал, был там больше недели. Уже у нас и клюв уже успел отметиться. Да. Говорит, верни клюва.
Верни, говорит, век воли не видать. Да. Что с ним делать, не знаю. Может, его на исправление прислать. Снять это. Ну, это без меня тогда. Давай закончим работу, съездим Я отсюда. просто на это не смотрел. Это, Серега, Моих нервов не хватит. Но я уже, у меня нервов мало, чем у тебя. Ты более выдержанный, а я могу его и с окна выкинуть. Ставьте лайки, журнал бригадир.